Подожди, у тебя хвост какой-то ободранный. Совершенно. Ты чего, ушастый? С таким хвостом бегаешь. Ушастый. А это еще... А это... Ушастый. Куда ты, говорит, свои орехи суешь? Там шишка, говорит, лежит. А ты мне какие-то орехи суешь. Сладенько. А там, кстати, балерина сидит. Ушастый злодей, а? Вот злодей какой. Ушастый. Ты, говорит, куда? Что ты какой-то ушастый настоящим злодеем стал. Был так себе злодей, а сейчас какой-то совсем, совсем злобный. Ушастый. Конечно, я ему дам шишку. Никуда он не денется. Ну-ка, прыгни, ушастый. Нет, говорит, не хочу я прыгать. Я лучше залезу. Просто он сейчас убежит же. Ушастый, ты же убежишь. Ушастый, ну-ка, залезь сюда. Ну-ка, покажи, как ты умеешь прыгать. Давай. Молодец какой. Какой молодец. Ушастый молодец, да. Ушастый. Ушастый. Там балерина бегает, она там прячет кедровые орехи. Сейчас он выяснит с ней отношения, наверное. А, у меня не брал, да? А здесь тебе... А здесь нужно, да, сразу стало? Ну-ка, покажи, как ты прыгаешь. Вот так я, говорит, прыгаю. Злодей какой. А балерина тоже, тоже, говорит, шишку хочу. Тоже хочу, говорит. Надо дать ей это. А балерина-то сразу тему просекла. Молодец какой, ушастый. Иди сюда, балерина, слышь? Тебе тоже шишечку дам. А то как же, ушастый получил шишку. Какая-то маленькая, но других нету. А что делать? Все, побежала, говорит, я. Не провожайте меня. Ну, это хорошо, что они прибежали сейчас вдвоем. Молодцы какие. Я за них переживал. Ушастого я вчера видел, а вот балерину не видел. А тут коты ходят. На улицу они выбегают. Переживаешь за них. Она, кстати, балерина сейчас шишку разделывает. Они как-то, почему-то у них одинаковое поведение, когда шишку они видят. И рыжий шишку разделывал. И балерина, и ушастик, и копия. Ну ладно, не буду я ее беспокоить. Балерину. Злодейку такую. Все.